Погиб поэт, невольник чести, пал оклеветанный молвой, свинцом в груди и жаждой мести, поникнув гордой головой. Не вынесла душа поэта позора мелочных обид. Восстал он против мнений света, один, как прежде, и убит. Убит, к чему теперь рыдания, пустых похвал ненужный хор и жалкий лепет оправдания. Судьбы свершился приговор. Невыль сперва так злобно гнали его свободный, смелый дар, и для потехи раздували чуть загоревшийся пожар. Что ж, веселитесь, он мучений последних вынести не смог. Угас, как светоч, дивный гений, увял торжественный венок. Его убийца хладнокровно навел удар, спасения нет. Пустое сердце бьется ровно, в руке не дрогнул пистолет. И что за диво издалека, подобно сотням беглецов, на ловлю счастья и чинов, заброшен к нам по воле рока. Смеясь, он дерзко презирал земли чужой язык и нравы. Не мог щадить он нашей славы, не мог понять сей миг кровавый, на что он руку поднимал. И он убит и взят могилой, как тот певец, неведомый, но милый, добыча ревности глухой, воспетая им с той чудной силой, сраженный, как и он, безжалостной рукой. Зачем от мирных нек и дружбы простодушной вступил он в этот свет завистливый и душный, для сердца вольного и пламенных страстей? Зачем он руку дал клеветникам ничтожным? Зачем поверил он словам и ласкам ложным? Он с юных лет постигнувший людей, и прежний сняв венец, они венец терновый, увитый лаврами, надели на него. Но иглы тайные сурово язвили славное чело. Отравлены его последние мгновения коварным шепотом насмешливых надежд, и умер он с напрасной жаждой мщения, с досадой тайною обманутых надежд. Замолкли звуки чудных песен, не раздаваться им опять. Приют певца угрюм и тесен, и на устах его печать. А вы, надменные потомки, известны подлостью прославленных отцов, пятою рабской поправшие обломки, игрою счастья обиженных родов. Вы, жадною толпой стоящие у трона свободы, гения и славы палачи, таитесь вы под сенью закона, пред вами суд и правда. Все, молчи! Но есть и Божий суд, наперстники разврата. Есть грозный суд, он ждет. Он недоступен звону злата, и мысли, и дела он знает наперед. Тогда напрасно вы прибегаете к злославию, оно вам не поможет вновь, и вы не смоете своею черной кровью поэта праведную кровь. Сижу за решеткой в темнице сырой, вскормленный неволей, орел молодой. Мой грустный товарищ, махая крылом, кровавую пищу клюет под окном. Клюет и бросает, и смотрит в окно, как будто со мною задумал одно. Зовет меня взглядом и криком своим, и вымолвить хочет: давай улетим! Мы вольные птицы, пора, брат, пора! Туда, где за тучей белеет гора, туда, где синеют морские края, туда, где летают лишь ветер, да я. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверь она завоет, то заплачет, как дитя, то по крыше обветшалой вдруг соломой зашуршит, то как путник запоздалый к нам в окошко застучит. Наша ветхая лачуга и печальна, и темна. Что же ты, моя старушка, приумолкла у окна?
Или бури завыванием ты, мой друг, утомлена, или дремлешь под жужжание своего веретена. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горя, где же кружка? Сердцу будет веселей. Спой мне песню, как синица тихо за морем жила. Спой мне песню, как девица за водой поутру шла. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горя, где же кружка? Сердцу будет веселей.